Привет, дорогие друзья, мы в Ильгарте. Здесь на полях вовсю строим одноэтажный красивый дом. Параметры дома 8 на 12. Есть изыски, есть красота. И в этом видео я расскажу о технологии кратко, о нюансах, покажу планировку и покажу вообще нашу работу, как мы ее выполняем. Пойдемте со мной. И кратко о технологии. Свайный железобетонный фундамент, мощный и надежный, 200 на 200. Мощь и надежность. Дальше 150 на 200 мощный брус, который принимает на себя массу дома и распределяет на свайное поле. Второй брус тоже мощный, куда мы впиливаем мощные половые балки. На примере покажу. Вот у нас мощные половые балки, 20 сантиметров высота. Представляете? Здесь будет утепление. Минимум 20 сантиметров можно будет между балками сделать, ноги будут в тепле. Также эти балки не прогибаются на длину пролета в 4,5 метра, следовательно, ваша мебель при хождении, при бытовых нагрузках каких-то не будет колебаться, то есть дом будет надежным, что очень важно. Класс, класс. Мощный брус, на него опираются вот как раз полы. Поэтому мы применяем мощный нижний брус. Второй мощный, высокий, куда впиливается. И пошел стеновой, классика жанра. Это брус 150 на 150, хвойная порода, преимущественно сосна. Мы ее строгали, делали гладкой, делали декоративные фаски. Можно уже оценить эстетику дома, оценить ее красоту. Классно. Дом прекрасно смотрится. Нашим заказчикам в ближайшее время не придется делать внутреннюю отделку. Уже так можно эксплуатировать, утеплять полы мы будем, устанавливать окна, то есть доводить его уже до того состояния, когда можно в нем жить. И вы это увидите своими глазами. Классно. Идем дальше. Еще раз, господа, обращу внимание на красоту стен. Посмотрите. Сверху донизу, как выглядит пиломатериал. Это отобранный пиломатериал первого-второго сорта. Мы отбираем. То есть не на шару, какой первый попавшийся там с пилорам, как обычно привозится. Нет, у нас не так. То есть у нас отобранный пиломатериал. То есть, чтобы была эстетика, чтобы была красота. Прошу тоже это отметить. Мы заморачиваемся. То есть конкретно мы заморачиваемся. Потому что это вид дома. Делая красиво, делая качественно, наш труд сам себя рекламирует. То есть нам выгодно строить качественно и строить красиво. По технологии еще отмечу, что у нас половые балки тоже мощные и по потолку. Высота потолка у нас 2,85, то есть высокие потолки. Комфорт в доме. А для регистрации нужно 2,50, то есть у нас все с запасом, все тоже прекрасно. Шикарно. Планировочку. Посмотрите, вот мы заходили на крылечко, тамбур. На крыльцо зашли, пока открываем дверь, положили сумки. На голову ничего не капает, не падает снег, все комфортно. Проходим в дом, тамбур. Такая зона, которая смягчает температурный переход с минус 30 в плюс 20. Плюс, тут же дверь закрыта, теплый воздух не выходит из дома при открывании дверей. Хочу отметить, что во всех магазинах устанавливаются тамбура. Обратите на это внимание, чтобы тот воздух, который вы натопили до магазина или квартиру, этот теплый воздух резко не выходил при открывании двери. И ваш дом не остывал. Это нужно, тамбур нужен. Рядышком со входом мы видим котельное помещение. То есть это такая техническая часть, относительно грязная зона, то есть это все рядом со входом. Тоже практично. Идем дальше. Проходим. Гостиная. Сердце дома. Здесь будет французское окно и выход на задний двор. Шикарно, шикарно. По одну сторону у нас спальня со своей гардеробной и санузлом. По другую сторону 2 уютных спальни и еще санузел. Господа, шикарно, и эта мечта на ваших глазах воплощается в жизнь. Сейчас мы уже на этапе устройства кровли. Давайте со мной поднимемся, покажу, как мы делаем крышу. Вот мы уже на крыше. Строительная красота. Вот так идет стропильная система. Сейчас расскажу более подробно. Вот у нас основная крыша двухскатка, как основа. Стойка начальная, промежуточная, конечная стойка, мощный конек. То есть тут все очень надежно. Очень надежно. Обратите внимание, сколько крепежных элементов мы применяем. То есть каждая стропильная нога, каждый элемент, он
надежно скреплен. И не просто на какие-то пару саморезов, он на глухари вот такого диаметра входит в древесину и надежно ее держит. То есть каркас мощный. И особенность данной крыши, вот одна крыша, вот она, двускатная. Вот раз и два, вот она. И две маленьких кровли еще. Вот первая крыша, видите, как она собирается, собрана. И вот мы собираем вторую. Как видите, мощная, надежная конструкция. Ну, тут уже можно воочию, даже непрофессиональным глазом можно оценивать. То есть, как четко выполнена работа. Пиломатериал первый, второй сорт, первый сорт. Хороший качественный пиломатериал. Сколько крепежки, вот чуть-чуть. Пригнитесь, вот тут. И посмотрите. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. И так везде. Это же тоже элемент работы. То есть, мастер каждый элемент надежно закручивал. Видите, пластины, уголки. Но мне нравится. Это и есть элемент надежности. Мощные стойки, вот эти промежуточные, да, стойки. Не только вот этот центральный, но и промежуточный. Для чего? Тут же пойдет снеговая нагрузка, чтобы потом кровлю вот так не прогибало, металл не прогибало. Дорогие друзья, если вы хотите построить дом также ответственно, качественно и чтобы он еще был красивым, милости просим. Компания «Центр домостроения», город Сыктывкар, улица Советская, дом 8, офис 203. Наш телефон 8 912 868 47 48. Приходите и построим вам такую же мечту, но уже вашу. Мы сделаем вам бесплатно проект, все расскажем, все покажем и с радостью построим вашу мечту. Все, встречаемся на консультации. Пока-пока. До встречи.